Вот оборзел. Чаю со мной решил попить. Чуть не затоптал, проскакал мимо и похерачил дальше. Чудак. Ты куда, друг? Иди чаю попьем. Ты вернись, я чаю тебе налью. Ну, давай чаю попьем. Будешь моим компаньоном. Все веселей вдвоем. Это что за чудо? О. Ну иди сюда, иди. Иди чаю попьем. Куда пошел? Чудные-то дела. Ну подожди ты. Подожди, говорю. Ну, ты смотри, догоню. Полетел. Вот это да. Ну, молодец. Ну-ка, дождется, нет? Ну, подожди, что ты? Да пойдем чаю попьем. Ну, ладно.